На мастер-классе мы поработаем над основой полярного пейзажа, покрытые снегом горы, ледники и их отражение в холодных водах Южного океана. Особенное внимание уделим акварельным техникам, которыми можно создавать реалистичное море с разными волнами. Научимся находить точные пропорции для объектов, созданных природой, горе и море, и на контрасте с ними построим парусную яхту на переднем плане. А также узнаем много новых слов из морской терминологии. Чтобы получить данный курс, подпишись на наш телеграм-канал «Отборный фронт». Ссылка и QR-код на экране.